Меня зовут Моисеев Алексей, я проживаю в городе Сасово, Рязанской области. Уважаемый Владимир Владимирович, у меня вопрос такой. Почему администрация города Сасово не занимается должным образом ремонтом дорог города? Посмотрите, так выглядит улица Вокзальная и Привокзальная площадь. То есть вы видите, что здесь везде ямы, ухабы. Остановки общественного транспорта не оборудованы должным образом. То есть нет навеса, и людям в плохую погоду приходится мокнуть под дождем. Уважаемый Владимир Владимирович, прошу принять меры и разобраться в этой ситуации. Большое спасибо.